Пойдем, пойдем. Так, вот он главный вход, и я думаю, здесь полотворение будет. Вон он, вон. А тут нет ничего. Вон дедушка. Да. И заходим, и что мы видим? О, дофига мы что видим. Сразу столько всего интересного для рыбалки. И сапожки. Это как у тебя, да? То русский. Ну что, куда пойдем-то? А пойдем, я волжанку видел, пойдем к волжанке. Прикольные игрушки. Прикольно. А? Да я вижу, уж чай не первый год замуж. Да, щука классная, конечно. И почем? Класс щука? Да. 2300. А чем они набиты? Там пищевой спиннинг холестерол. Прикольно. Все антиаллергенный, безопасный для детей. Круто. Ну и игрушка, вот у нас игрушка, она так сделана. Поняли, спасибо. Прикольно. Здравствуйте. Здравствуйте. О, Открываем ворожки. я уже прочитал, да. Заходите, смотрите. Я вообще на Уралке ловлю. Наверное, классические Уралки. Без бусинок, без всего. Я уже бусинки сам ставлю. Не, ну понятно, но бусинки можно снять, если это все ерунда. Только что там. Вот это выбор. Да, их много. Есть Уралка обычная, есть Уралка рифленая. Обыкновенные Уралки, стандартные. Уралка, вот. Ну это большие. А у нас идет от полутора. Уралка у нас идет от одного, второго, до тройки. Полторашки нет маленькой. Полторашка вот идет с коробкой подушки. Понял. Не, ну выбор, конечно, офигеть, глаза разбегаются. И почем они у вас? Опти, розница, что это? Ну, розница. Розница? По прайсу 100. Можете вообще поштучно выбрать здесь прям, если надо. Единично. Так, давай мы следим. Так, давай мы посмотрим, что есть. Я говорю, я что-то, у меня глаза разлетелись, и я уже... Если совсем поштучно. Это мормышки. Вот их сколько тут. А вы что не будете? Тысяч, пипец. Ну, вот эти они нет, я не знаю. Девушка, я искать больше не буду, вот я две нашел. Я просто больше уже не хочу искать. Спасибо большое. А есть куда их положить? Вот, спасибо. Да, конечно, спасибо. Ты к себе в сумку. Вот первая покупка на выставке. Но у меня еще с прошлого сезона остались, неиспользованные. Так что... Просто так, чтобы хоть что-то. Да. Девушка, а это к вам? Здравствуйте. Это к вам здесь все? Меня спиннинг интересует. Вы для себя? Да. Для себя вот у нас розничный стенд. Ага, все, спасибо большое. Здорово у вас тут много всего. Мама, пойдем. Я розничный, да? Здравствуйте. А вы мне не проконсультируете? Мне нужен спиннинг для джига. Я как бы склоняюсь к блэк-холлу, но приехал на выставку, думаю, может быть, кто-нибудь мне что-нибудь другое. До 15 грамм. 15-16, да. Для ловли с лодки. Да. Звонко, да? Ну, по идее, да. Сколько здесь народу. Сейчас мне что-нибудь найдут интересное.
или вот это? Это здесь. Вон нет. Печать. Ну вот мне человек ищет. Так, и что это у нас? 2-1, 5-15, да? Ну, вообще, конечно, классно. Тебе помягче надо. Да нет, в принципе, все устраивает. Ну, Цена. цена или устраивает. Понятно. Интересно. А длина только такая, по длине нет? Если не, по длине не будет, если Ну, есть ну, покороче, есть по длине. Просто у меня басмания-то она тоже такая же. Нет, тест будет до 12 грамм. Не до 15, до 12. И она уже такая немножко, не такая, понял, да? Ну да, уже не такая жесткая. Понял. И как это называется? Рапира? Рапира, да. А читали мы об этом? Не, ну вообще, в принципе, здорово сделано. Мне нравится. У меня просто басмания. И как бы я столкнулся, что не хватает чуть-чуть длины. И не хватает чуть-чуть вот именно гибкого кончика для того, чтобы джиговать. Это лучше, да? Просто здесь тест, видишь, не до 15, до 12. Но это уже перегружать его 12-граммовым не хочется. Зоя вообще ничего не весит. Представляешь? Им все равно. Да, Мне бы в магазин понятно. Понятно, да? Так. Могу еще предложить сейчас. Я понял. Ну, здесь уже крест чуть поболее, да? Вдали. Не, ну 7,28 это уже такой, ближе к тяжелому. Понятно. Ну, короче, будем думать. Спасибо большое. Не, вот мне рапир, конечно, понравилась. Но длина, надо подумать. 2,10, конечно. Ну, оно будет очень такое звонкое. Ну, понятно, но 2,10 надо подумать. Просто у меня 2,13 и немножко не хватает вот с лодки дальности заброса. Рапира я Ну, не, ну зато есть альтернатива. Все, будем думать. Спасибо большое. У вас здесь здорово. Короче, вы сделаете, да, вот он полный мормышка. Да. Не, ну здорово, я имею в виду, что выбор есть, понимаешь? Вот у нас, допустим, в магазинах выбор, ты что, придешь, в одном что-то посмотрел, в другом что-то посмотрел. Вот. Здравствуйте. Ах, когда же я свой без насадочного ловлю-то? Не везет мне. Жеймару. Настя, сбалансируйте и будете ловить. Да все сбалансировано, руки не с того места растут. Может, вы мормышку неправильно привязываете? Не знаю. Я уже как только не пробовал. И мормышки, и... Правильно она вот вяжется вот так. То есть петлей. А вы Свободно. магазин или кто? Не, я сам по себе, так. Приехал, говорю, 7 лет не был, думаю, дай приеду, посмотрю. Мурмышка А, то есть привязывается петлей. Петлей. Она свободна, она не зафиксирована. То есть за счет этого идет отличная свободная игра. А, вот он, что Михалыч-то. Ну, я понял, да. Она будет вот так. Понял. Тогда будете ловить. Ну и Ага. опять же хорошая мормышка. Понятно. Не, просто я говорю, сколько раз мы уже с ребятами просто, говорю, проводили эксперимент. Они на безнасадку, я с насадкой. Блин, один фиг они ловят, то есть они умеют ловить, а я один фиг с рыбой. Вы выпейте просто 100 грамм и будет все нормально. А, так я за рулем. Тряска, да. Я за рулем. Тряска. Вот поэтому они вас берут, А у чтобы меня, на рыбалку отвозили. товарищ, у него что-то, ну, немножко инвалид, как бы у него руки сами по себе трясутся. Ну, вообще, вы даже не знаете, как у него получается играть. которая сама трясется, будете ловить. Не, ну, интересно. А Понятно. по поводу 100 грамм не отметайте идею. Ну, Берите другого водителя и будете ловить. не, наоборот, все ко мне едут, потому что я как трезвый водитель, то есть забивает полную машину, мы едем куда-то. Спасибо большое.
Ну что, прикольно. По советским только, если по этим, по Невским. Нельман, ну как бы я в это читал, как бы, а видеть не видел. Нифига себе инерционные катушки. Имея такую инерционную, нафига безинерционная. Возьмите в руках, это хотите. Круто. Слушай. Можно, да, поставить? Слушай, нифига себе. То есть у меня жесткая трещотка и стоп. То есть назад и вниз. То есть, Многие хотят, конечно, есть... Я какого вида ловлю? не, я просто говорю, как бы, я ловлю на удочку, на спиннинг. Просто подошел и говорю, Большая. Маленькая это для ответственного блеснения. И проводки. ну вот я об этом тоже подумал, что насчет ответственного блеснения. Я, правда, его только-только осваиваю. Ну, допустим, я вот 5-метровую, 6-метровую удочки оснащаю проводочной катушкой. Ну, это обыкновенно пластиковая. Но это-то она получше. И почем ее превосходство? 2200 на выставке. Мгм. А так, я понимаю, будет она дороже. Конечно. Понятно. Что, здорово. Круто. Это надо и нашим показать его, ребятам. Карповые снасти, карповые катушки, кормушки. Слушай, а мне же... Здравствуйте. Чемпионские кормушки. Почему чемпионские? Ну, как, кстати, в журнале не почитаешь, все наши профессионалы на них ловят. Понятно. Относительно. И почем они? 80 рублей. 80 рублей. Понял. А 20-граммовые есть? Так, Я взял большие 15. есть двадцатки, есть пятнашки, 25 вот они. Не, у меня просто Питер. Ну, пятнашечку вон возьмите. Забьете. Чего у тебя нет? Чего? Сколько они стоят? 80. Это кормушка? Да. Да, я никак его толком не освою. Понятно. Чего только нету. А это ракета, видишь? Это подкорку закидывают. Это далеко полетело. Ну что, нам надо. Это не джиг. А что это такое? Это же не силикон. Это крылатый джиг и плоская приманка. И в чем прикол? А прикол в том, что эта синтетика очень прочная, практически не разрывается и не размерзается. А крылатый джиг, он замедляет падение и ускоряет подъем. Вот вы меня сейчас запутали. Почему? Вот плоская приманка, вот крылатый джиг. Вот. То есть она работает только с этой штукой? Или она ее можно как бы на джиг можно использовать? чебурашкой. Можно ставить чебурашку. Крылатый джиг можно использовать с силиконом. То просто двойник так вставляется и все? Или Да. они у вас уже продают с крючками? С крючками. А, они уже с крючками? Да. Прикольно. Уже полностью готово. Нифига себе. Круто. Я таких даже не видел. Как называется он? Это плоская приманка. Плоская приманка. А это крылатый джиг. Да. Будем знакомы. Меня Сергей зовут. Очень приятно. Не, прикольно. А что? А может взять? Вот можно посмотреть, как работает под водой. Ну круто А вот- работает. а Я, вот поклевки. не, я думаю, что она будет работать. По окуню, по щуке. И по Не судаку. только, и по морским Нет, я как бы ловлю на небольших водоемах, глубина где-то порядка 3-5 метров с лодки на джиг. Я в том году наконец-то раскусил, поймал свой трофей на 6 килограмм. И вот приехал, в принципе, я и приехал на выставку, думаю, джига на покупать, это и вас увидел. У крылатого джига есть преимущество в том, что с большим крылом есть эффект зависания по пассивной щуке. Скажем так, когда на пол воды, допустим, вот, надо, приманка очень медленно опускается на дно, вот, и щука успевает ее разглядеть. То есть я не спеша ее карапекс не надо вести, да? Ну, скажем так, то есть тут медленное падение и быстрый взлет наверх. Вот. Если вдруг нужно там бровку, А крылатые где здесь? вот, это крылатый джиг. А это ценник. Да, это латунь, это не свинец. Понял. Точеная латунь, черненая.
А теперь я путаюсь, и какой бы мне цвет взять-то? Какие у вас там цвета работают? Желтый, зеленый. Ну, то есть вода мутная, значит. Ну, такая, да. Ну, если работают яркие Белый, цвета, ну, то белый, вода кстати, мутная. тоже работает. Ну, это считается ярким цветом. Ну, то есть то же самое здесь бери. Либо золото, то, что ты взял, либо розовое, либо красное, либо, возможно, песочное. Тоже бывает песочное прорабатывать. Ну, вот золотое, да, вот и розовое, наверное, ближе к яркому такому, что, вероятно, может там сработать. Ну, только давайте я вот эти возьму 3 штуки. Зеленую. Слушай, ты лучше возьми замесь вот этого песочного, возьми еще какую-то темную, мало ли чего. Да? Вот, да, возьми лучше одну светлую, одну темную, одну А я яркую. думаю, а может мне и размер, наверное, другой взять. А что я все 3-то одного размера? Ну, возьми Хотя, в какой-то. принципе, размер... Это самый маленький размер, это берет чисто на окуня. Возьми Не, ну лучше- я говорю, у нас, понимаете, в том году был прикол на рыбалке. Ловлю щуку в коряжнике, на овсетник. Раз удар, ты мимо. Опять удар, на другой проводку, бах, мимо, окунь. Ставлю приманку замес 8-сантиметровую, 5-сантиметровую, бах, вылавливаю щуку. На около 3 килограмм. Заброс, еще щука, сход. Заброс, упускаю крокодила, понимаете, а до этого тот же в этом же месте стояла приманка на 3 сантиметра больше. Вот тюк-тюк-тюк-тюк. Ну, там может это больше не бери. по-разному. Тогда может ну, действительно возьми 7-сантиметровый, а больше не бери. А, так это 7 сантиметров, а тогда нафиг мне. Ну, давайте вот эти 3 возьму. Ну и давайте возьму к ним крылатый джиг. Ты говоришь, Вообще, 3-4 вот метра? эти 3? 3-4 метра, да? Ну, Глубина? вообще 6-3, где-то так вот. 6-3. Ну, это что-то 5-7 до 9 грамм, в зависимости от того, насколько... Но я вот ловлю, честно говорю, я ловлю 10 граммовыми, 10-8 грамм. 10-8 грамм на 4 метрах, ну тогда бери что-то типа 9-11, я не знаю, 15 Мне тебе кажется, точно не не надо. закинуть по легкому. Нет, оно хорошо летит. Да? Оно летит хорошо. Оно не парусит абсолютно, оно в полете вот складывается. такой- Все говорят, это какое-то всё готовое, расстояние, мне кажется, не получается. Ну, получается, вот приманка, и вот, и вот. Ну вот, Не, ну а что, вот она, видишь, вот она А, готова. понятно. Я думала, это грузик просто такой А немножко. он этот сколько весит? По поводу 5. расстояния. Сама рыбка весит ещё- пару ещё грамм. Нужно поставить шнур потоньше. Да, Вот, да. скользящий. Да, Вот, и палочку. Ну вот именно, оно Вот, все и тогда тянет. вот, А так поверьте мне. получается универсальной палкой и вот кидать вот такие уже. Ну, по Не. весу тогда возьми либо 9, либо 11. Больше, наверное, смысла не имеет. А дайте мне 9,7. Не, наверное, лучше, может, 9,5 я говорю взять. Хотя Паш, 9,7, 9,7. Ну, я бы... 5 он объективно падает, ну, под водой примерно как грамма 4 обычной чебурашки. То есть, ну, зачем тебе? Ну, тогда давайте мне 9,7, да. 9,7 вообще оптимально. Нет, давайте лучше, давайте 11,7. Ну, возьми нафиг. 3. А что, 3 взять? И тот, мне просто градация в 2 грамма, я думаю, это мало. Ну, возьми вот так, как ты взял, 7 и 11. Да. А так вообще, где их можно купить-то? Просто я первый раз у вас их увидел. У нас на сайте есть раздел, где купить. Там есть представители и в Москве, и в Иваново. Ну, вообще через интернет же можно заказать? Есть. То есть, если Ну, они мы сами будут работать... находимся в Киеве, у нас есть представительство именно в Москве. Так, То есть все. есть ребята, которые продают. Вот этих 3 цвета, правильно? Зеленое, золото и черное золото. Да. Давайте, да. Тут даже. 160 плюс и посчитай. 490. 490, 550. Если есть возможность по мелочи, потому что все дают. Ну, есть 600. Замечательно. Спасибо. А там вроде бы 50 было, кто ошибся. Нет. Ваши мысли. Не, ну что, надо использовать что-то новое. Просто у меня получается как, у меня на спиннинг как бы, я новатор. Я вообще спиннинг освоил с помощью журнала «Рыбалка на Руси». То есть мне никто не подсказывал. Я пошел, купил сам спиннинг, как бы, и постепенно начал сам ко всему приходить. Ну, вещь это рабочая. И теперь у меня получается на поселке, я вот канал свой открыл, то есть меня прям все, что там, как ловить. Потому что я в том году, у меня просто, я не знаю, я 2 года не мог поймать щуку, а тут получается, я 9 выездов, 7 рыбалок удачных, 2 нулевых. Короче, за 7 рыбалок 42 килограмма рыбы. Я поймал 8 щук и 60 окуней, вот за 7 рыбалок. Вот так вот и становится спиннингистом. Я за одну рыбалку поймал 4 щуки и 30 окуней. Вот одну на 6 килограмм, 3 по килограмму и Скажем окуней. так, очень много историй по поводу того, как люди переходят на плоские приманки. Посмотрим, Обычно да. покупают, бросают в ящик и забывают. Вот, едут на рыбалку, нет клёва. При смене очередной приманки, опа, есть. А давай попробую. И давай.
и понеслась. Не, ну это же, в принципе, это же тот же самый джиг. Да, да, да. Нет, это есть джиг, да. Просто получается то, что он прочнее, но вот хвостик как бы у него здесь не вышибет. Хотя с другой стороны хвостик, Даже и можно если выбьет. взять его и самому сделать. Нет, это Если его выбивает, это будет слаг, да. А я на них ни разу не ловил. А где вы говорите поклевки посмотреть? Нормально окунишки. Нет, я слышу. А, судачок, а еще не сверху. А, вот он, да. Не, у нас судака как бы нету. Ладно, выставка большая, надо все посмотреть. Спасибо большое. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы смотрим ваш канал. Да, классные ролики, спасибо. Очень интересно, со слюнями исходим. И всем советуем. Да. Слушай, я же хотел себе коробки купить. Понтон? Нет, это не понтон, но они похожи. Шипбокс это российского производства. Понял. Ну, очень качественно. Очень качественно. Вы можете посмотреть. Мы просто берем наши сумки, мы под их, И под их размером. под их размеры. Во, блин, а я-то без сумки. А, да. Слушай, блин. Ну, конечно, коробка классная. Нет, они регулируются по размеру. Я понял. Ну, не все такие. Ну, примерно вот такая же, да, у меня, понтоновская Ты какая-то. думаешь, я помню? Я вот тоже не Размер-то помню. они более-менее стандартные. Ну да. Да мне вот для джига. Мне кажется, Для у джига тебя я вот поменьше. такой себе. Поколочка, да? Нет, я имею в виду для самой резины. А, Для самой резины. А так, да, я просто использую вот типа вот такой маленькой коробочки. Резины мы вот сделал. То есть такой бейт, Да вы хитрецы. бейт-балл. Вот такой. Прикольно. Да, вот вся резина, которая есть. Да. Слушай, и сколько сумка стоит? 1000 рублей. Слушай, Слюни блин. потекли. Да, слюни хочу. потекли, да, хочу. Говорю, ну. Сделали вот сейчас последний вообще сумку, вот она, поясная наша сумочка. Ну, у меня которая с тоже типа поясной, но которая с легкостью дешевая. превращается вот в шейную, ну, в обычную как бы сумочку. Вот. Вот здесь хитрость мы сделали. Мы взяли, здесь сделали пружиночку, на ней, пожалуйста, сюда резиночку свою кладите. Короче, надо сумку менять себе. И сколько эта сумка стоит? 1700. Это для спиннинга, да? Да, Ну вообще красота, слушай. А так вот, кроме выставки, где это можно купить у вас? В магазине, в интернет-магазине есть. А, давайте, визиточки. Слушай, так надо заказать потом и все. Спасибо большое. Ну, такие же. Здорово. Вот я же говорю, не зря. Смотри, экстрактор какой поинтересный. Привяз. Привяз и экстракт. Нет, так я на экстрактор сначала посмотрел, потом уже на привяз. Понял. Спасибо большое. Вот это, кстати, для резины сделали, вот, то есть резину, стопор для резины втыкается, надевается на крючок, то есть в Чтобы это- она не съезжала. Да, вот, как бы одевается, да, то есть она получается, то есть резина не портится. Для всетника. Да, вот такая штука. И сколько стоит? А давайте я возьму ради интереса. Возьмите, пожалуйста. Чего Вот ты? увидим магазин ткани. Нет, не потом, не на эти деньги, мы потом поедем. Спасибо большое. Да, жена говорит, а потом, говорит, едем в магазин тканей. Я говорю, потом поедем, сегодня у нас все про рыбалку. Спасибо большое. Ну, мне как бы передвигаться не по большой воде, а по небольшим озерам, как бы. Понятно. Спасибо большое. Вот, видишь, получается. Наш вариант. Чего? То, что нам надо?
Прикольно. А это что такое? Прикольно. Газовый баллон на ножках. Прикольно. Краски для лоджии. Рыбки, ладно. На любые наши российские Понял. такие вот ребра. Здесь подлинник, что вот это видно? Да, а вот сталкер есть, но это наш оригинальный. От нас такой Не, катушки классные, конечно. Я задолбался вот эти все ломать в машине. Ваши купил у нас в магазине. Прихожу в магазин, говорю, смотрю катушки, ну я думаю, подделка. Говорю, а есть, говорю, катушки? Говорят, тут вроде на них наступаешь, не ломайся. Говорит, вот, говорит, смотри, и об кафельный пол, дрынц. Я стою, думаю, все, он говорит, не, ничего. Ничего не будет, да? Да, так что. Они есть и фурковые. Ну я уже купил, так что. Спасибо вам большое. Отлично, да. Нам нравится. А у меня этот шведский. А, шведский? А мы и на шведский? Нет, на финский. А, ну да. Если шведский. На 130. На 130. Да. И почем они? 1000 рублей вроде. Сталь 65Г. Не хирургический, как у них. И можно точить сколько угодно, и в отличие от шведского. Цельнозеркальный полностью, все полотно. У них-то идет насыщение, то есть цементация 0,5-0,7 миллиметров, мы проверяли у них. И все, если ты там 3 раза 4 заточил, там как-то умудрился, а потом уже после каждой рыбалки будешь... А он не держит нифига, сыромятина. да. Это все сыромятина. Ну причем Поэтому, я, это постоянно. а я один раз купил оригинальный и нарвался на подделку. Мне даже на сезонах не хватило. В том году купил какие-то безымянные, так сказать. Весь сезон ими отрыбачил и пофиг. Так Тут что вот. цена другая. Ну я безымянные тоже столько же купил. Понятно. А это все где можно купить? У вас сайт, чем-то такое есть? Пока только мы только Пока вот выпустили, только привезли, еще пока никуда не отдавали. Патент получили, все дела, наверное. А, Официально. понятно. Чтобы тут проблем не возникло. Правильно, правильно. Не, ну получается, что все равно через какое-то время на сайте все можно будет Да, заказать. на сайте будет уже. Приедем сейчас выставки, все выложим на сайт. Понятно. Спасибо большое. Пожалуйста. Вот, возьмем. Всего Всё, хорошего. спасибо. Здравствуйте. Добрый день. Спрашивайте, что интересно. Да я башка не работает. Что-то тут столько всего интересного. Я просто сейчас думаю, как бы, по поводу мотора на лодку. Брать электрический, либо бензиновый. Я в раздумье. Я сейчас просто мне дали электрический. Как он, Марина или как там, Маринар там, американский. Мне он нравится. Не Минкота. Какой-то он, ну он старый уже. Как бы, мне он нравится. Но вот аккумулятор, конечно, высаживает он достаточно быстро. На сколько ампер? Да, аккумулятор автомобиля 65 ампер. Нет, а моторчик? А я даже не смотрел его, честное слово. У него только две скорости вперед, одна, вторая, все. У нас просто у этих 5 вперед, 3 назад. Понятно. Индикатор есть у вас? Разряда индикатора? Нету, на нем нету. Ну, я говорю, один из этих, самых, грубо говоря, первых. Понятно. И почем они у вас? Розницу, да, интересует? Да. Вот 30 амперный, 10200 в розницу, 40-ка, 11200 и 55. А в чем они особо отличаются? Не, ну у меня лодка романтика наша, 45 килограмм весит. Как бы А длина сколько? 2,64, метр 10. Как говорится, можно даже самый маленький ставить. Дальше просто по желанию идут по мощности. Понятно. Если сравнивать с лошадиными силами, да, вот 30 ампер вот эти вот потребляемые, он ближе, наверное, по лошадям, если рассчитывать. Хотя у них очень сильно отличается момент. Да. То есть электрические они едут сразу, бензиновые нужно раскрутить. Да. И где вот эти вот лошадки, да, они в самой красной зоне. Ну там пик, да, там какой-то. Вот, пиковая мощность, правильно. Вот. Этот ближе, наверное, где-то там 0,5, вот так, наполовину, так вот. Ну, примерно иногда спрашивают, сколько, вот,
Этот где-то 0,7, а этот где-то 9, 0,09. Не, ну конечно индикатор разряда это вещь. У него телескопический румпель, нет? Да, можно попробовать. Нифига себе. Здорово. По высоте, пожалуйста, в любую. Ну понятно, Хоть, да. если по мелководью, там, куда угодно. Понятно. Тебе же проще? Будем думать. Да, у меня сам. Жена, смотри. Хочешь яишенку, недорого. Тебе ножи кухонные не надо? Ножи? Ну вот, смотри. Ты же все интересовалась. А вот. Не, просто видишь, я говорю, можно купить, я говорю. Здравствуйте. Да мы просто пока смотрим. Я думаю, надо, не надо. Надо, не надо. Видите, потом не найдете. Да понятно. 300 рублей. Вот здесь такие. А это тоже плетня все? Да, и хрен найдешь. Да диаметр, я говорю, надо смотреть. 0,12. 0,12. Да, тонкий. Ну где-то 0,1. Не, 0,14 это много. Компания в Москве, да? Да, магазин в Москве Цвет. Вот на эту визиточку, там на электронной почте поставить. А это в либрах сколько у нас получается? Сколько там? 8 килограмм умножьте на 2, это будет 16 либров. 16 либров? Да. Тогда мне надо еще меньше. Есть 0,08? 0,08 она и есть 0,08, немножко меньше держит, чем написано. Только ее надо найти, да? Нет, ее нет. А, нету? Только 0,1? 0,10 минимум. Там не на 2, там получается, там на 1,8 надо умножать. Я грубо сказал, 16 литров. 14-15 литров. Взять не надо. Я не знаю, тебе надо, не надо. А я сам не знаю. Надо. По 1000 да, берите. Я думаю, это По все 3, по 3, по 5. Да. Или купить пишу. Шикарный. Ладно, нет. Да. Я про это и только... Ох ты, нифига себе. А можно вопрос, это велосипед или мотоцикл? Гибрид, велогибрид. Аккумулятор. Велоцикл? Нифига себе, смотри, какая штука. Я уже посмотрела. Нифига себе. Какая рыбалка тут, да вот, все, нафиг эта рыбалка. Он электрический получается? Да, 500 ваттный. На 50 километров рассчитано. А подзаряжается как? От розетки? Сети, да. По полной зарядке. А то я думал, может, ногами покрутил чуть-чуть, а и дальше. 40 километров в час развивает скорость. Нифига. А, так вот, Виталик-то про них нам говорил. Нифига себе. Да? Круто. Круто. Ой, тут что-то медикамент какие-то продают. Их все Михалыч хвалит. Ага. Пойдем. Здравствуйте. Так. Силикона я не вижу. Лапки такие. Нет, это не такие, как у меня. У меня вот такая. Ой, слушай, так они еще и... Опа! Смотри, прикольно, да? Печка. Классно.
А? И дырки, да. Так она и утепленная. Видишь? Офигеть. Класс. Это не как у меня, это намного лучше. Я имею в виду форма. Да. Вид. О, Марлин. Такой пузанчик, да, Зай? 2,5 лошади, такой пузанчик маленький. Вот, видишь, что можно в лодке взять? Видишь, сиденье. Ну, сиденье такое. То есть ты сел, облокотился, оно как бы это не сдувает. Вот, не видишь, Денис советовал, говорит, возьми вот такую тарахтелку. Это же воздушное охлаждение, да? Он же, наверное, шумный вообще. Шумный, наверное, как газонокосилка, да? Это мотор газонокосилки есть? Да. Это для спокойной воды, для маневра, то есть против течения насиловать не рекомендуется. Нет, мне плавать по небольшим озерам. Вполне достаточно. Нет, я просто смотрю, мне больше нравится только с водяным охлаждением. Какая лодка у вас? Романтика наша, Я алюминиевая. не знаю модели, размер. Алюминиевая 2,64 на 1,10 м. Грузоподъемность 230 килограмм. Алюминиевая. Двухтактник ищете или- Я просто присматриваюсь, я ее купил недавно, я присматриваюсь, как бы я еще не определился, двухтактный, четырехтактный, бензиновый, либо электрический. Я пока плаваю на электрическом. Но с аккумуляторами это, конечно, такой мороз. И мне его просто дали. Как бы, если бы он был мой, Вот это четырехтактник. да. Я бы вам рекомендовал двухтактник 3,5. Если не насиловать. То есть, если вы там не будете грузить кирпичи, цемент. Да и прочее. зачем? Поэтому 3,5 достаточно. И почему 3,5 двухтактник? Он проще, надежнее, потребляет чуть больше бензина. Но в сравнении, что он потребляет, Не, ну мне, к примеру, ну, там, представляете, площадь водоема там, вот мне надо проплыть там, грубо говоря, 150 метров проплыл до точки, потом еще 100 метров до точки. То но есть дело так в вот том еще, что, передвигаться. например, достаточно 2,5 тоже. Но моторы до 3 лошадиных сил не имеют передач. Завел и поехал. А этот уже имеет нейтраль, заднюю, то есть Ну да. чуть-чуть дороже, но... И сколько он у вас будет стоить? Так, ну, 31 тысячу, считайте. А это что производство вообще, Титан? Фирма новозеландская, фабрика в Китае. А визиточку можно у вас взять? Сергей, будьте добры, визиточку. Чтобы залезть на сайт, посмотреть, все обдумать, взвесить. Самая маленькая вот такая. А, у нас пакет для этого есть. Я уже тут полный пакет набрал визиточек. Просто это, грубо говоря, для того, чтобы зимой подумать и уже Я покупать. прошу прощения, я вам не даю визитку, потому что я представитель завода, она нам просто ничего не даст. Ну, понятно. Это наши представители Понял. России. Ну а так Российская вам... Федерация или ВСВР. Сидим там в Москве. Понятно. Так в Москве же есть магазины, чтобы приехать. Здесь склады, если вы на В машине... основном интернет-магазин Понятно. розничный, я имею в виду. Но вы же будете на февральской выставке, наверняка же. Я думаю, что да. Просто, как бы, грубо говоря, зимой определился, а в феврале приехал, Не, уже выборы можете купить. переживем, тут непонятно. А, выборы что? Первый раз они, что ли? Не первый. Но все интереснее и интереснее. Понятно. Я что-то тут уже потерялся. Что-то мы куда-то туда ушли, там какие-то безымянные силиконы продают, и Кстати, спиннинги. если имеете желание на Казанскую выставку, Да. позвоните и проявите интерес. Не надо гарантировать, что вы купите. Когда просто на выставку привезут мотор 3,5 силы, он будет на выставке стоять. Люди Прийти, будут посмотреть. смотреть. А перед тем, как уехать, если вы решите, вы даже с выставки больше вам скидку сделают. Понял, все. С той же гарантией. Понятно. Спасибо большое. Спасибо. В любом случае, имейте в виду, что на выставке покупать всегда можно скидку получить, гарантированно. А в магазине нет. Ну это да, это понятно. Спасибо большое. Слушай, ну когда так общается, прям аж здорово. Да, бассейн. Вот видишь, посмотри, как балансир играет.
Вот, рыбалка на Руси, я же говорю. Да. Приятного аппетита. Спасибо вам за журнал. Я его уже покупаю лет 11, наверное. Ну как вот только начал, я уже не знаю, я и в библиотеку отдавал журналы, теперь уже не берут. У меня их штук, я не знаю, ну представьте, за 7 лет, сколько их штук. Да. А сейчас уже купил последний выпуск, и оказывается, что мне уже учиться нечему, как бы, просто пролистал для интереса. А это же старые, да? Да, это предыдущий. Почем они у вас? По 20. По 20 рублей? Не, ну я не понесу с собой, это тяжесть значит. Ну, вы в интернете можете почитать. Вы даже напечатали мою статью одну, да. Я хотел в фотоконкурсе поучаствовать, думал, может, журналами выложить «Рыбалка на Руси». У меня журнала хватит. И сфоткать и прислать, но пока что-то как-то руки не дойдут. Понятно. Спасибо большое. Придем. Для лодки уже надо. Здравствуйте. Да, я как бы приобрел недавно лодку, вот теперь смотрю на эхолот. Вот ваш эхолот. Либо вот этот, либо вот этот. Какой вам больше нравится? Почему? Объясню. А смотрите, здесь цветной, здесь черно-белый, принцип работы один. Информация одна и та же. То есть это глубина, температура воды, рельеф дна, наличие рыбы, на какой глубине рыбы. Но в принципе только дисплей. Датчик трансовый, то есть вы поставили на транец и пошли. Пришли на место, он показывает вас подлодку. Привязали к удилищу, и в радиусе 100 метров этот желтый датчик закидываете и смотрите, есть рыба у вас или нет. Понятно. В принципе, смысл тот. Датчики, вот эти датчики есть двухлучевой, то есть он бьет на глубину 130. Но если вы рыбачите на реке либо на озере, в принципе 100 метров вам более чем Там достаточно. мало, там у меня глубина, где я использую, максимум 8 метров. Ну, тем более. Понятно. Слушай, ну прям похож, да, на Fisherman, как вот была фирма. Fishfinder, да, они... Нет, Fisherman именно, но у меня накрылся он, к сожалению. Так что вот, ладненько. Все, визитку мы вашу взяли. Все, спасибо. Пойдем. Я нашел силикон. Здравствуйте. Наконец я вас нашел. Я уже всю вышку обошел, говорю, что-то не вижу. Это же, который Михалыч хвалил, силикон, украинский. О, Михалыч, респект. О. Я, правда, не помню, на какой Михалыч ловил, но мне, короче, надо на окунь и на щуку. На окунь и на щуку. Так. Ловить где будем? Озера стоящие. Ну, однозначно. Вот они, лаврочки. Ну, я видел, да, он на лявру ловил. Да, вот они. Вот с них надо начинать. Это крупная, естественно, на щуку, мелкая, естественно, на окуня. Значит, но опять же, счастливо. Есть еще новая, которая, когда он снимал передачу «Щука». Михалыч, если ты будешь смотреть, тебе привет. Не, я просто на такие никогда не ловил. Вот Я это обычно вот- вот... Очень хорошая приманка. Очень хорошая. Ах. Не, она не пахнет резиновыми гномиками. Это... Она съедобная. Она... Нет, я ее есть не буду. Не, ну, если иногда очень захочется, то можно откусить. Ну да. Ну, в общем, совет, я же не знаю, что именно, на какой объем вы хотите взять, но ловит все. Это вкусно, ларва. Ну, знаете, это однозначно. судя по цене, можно взять нормально. Можно нормально. Но я же опять же говорю, потому что я рекомендовал бы как. Значит, самые ходовые приманки, значит, с 1 по 6 это натуральные цвета, это темные, это ядовитые. Взять хотя бы по одной в каждой серии. И размер, ну, надо подобрать. Но однозначно надо брать таджер, гоби и ларву. Он и на это ловил, и на боксера ловил. Но Ну, понимаете, дело в чем, что я как бы,
наверное, консерватор. Я не любитель экспериментов. Просто я, ну, как бы, блин, а что, вот она прям вот без хвоста прям играет круто. Она стоит копейки. Это моя любимая приманка, лично моя. Потому что я ее просто обожаю. Окунь вот это вот сжирает. Вот это вообще лидер. Не, ну я на микроджи как бы не любитель. У нас их 3 размера. Вот один, вот второй, вот третий. Ну давайте я вот возьму вот на окуня. Цвет выбирайте сами. Потому что это рабочие все. Вот. Вот 26. упаковочку. Упаковочку? Да, упаковка 99 рублей стоит. А, Я же говорю, я искал, бегал. Весь. а 127 цена что? Дальше. Так. Ну пусть будет вот второй цвет. Мне тогда придется бегать. Вы тогда определяете? Давайте. А покрупнее будешь брать? На щуку вот большой, который 4-й был, 26-й, 20-й. У меня есть, но не фанатик. У меня есть эти приманки. Ловят Да, все. да я понимаю. приманки, поэтому Так. Нет, с этими мне не надо. Просто у меня есть другие приманки другого цвета. А вот боксер я бы вот взял бы. Девятый? не, номер какой? Самый А, большой? вот 3,5. Правильно все. 17, 5 и 3. И 26 тоже. Ну и давайте лявру тогда возьмем еще. Выбирайте сами. Я понял. Двойку? Да. Для окуня, да? Вот все, Михалыч, он все ловит на фиолет. Я ни разу их не ловил. Давайте возьмем. Хороший, да, надо пробовать. 7-й пусть будет. 7-й, 9-й и 24-й. Сколько у меня там упаковок-то вышло? Давайте посчитаем. 2, 3, 4, 5, 10. Поверьте, это не кислота, вот, 5. 20. Раз. 5. А, нет, 9. Это по одной цене все. Вот это по одной, вот это 127. А это 99. А эти Вот это 29. хороший цвет. Да. Неоднократно проверено. И раз Ну и давайте еще лявру. Вот эту 3 или 3,5. 9 рублей упаковка. А упаковка? 10, 8, Давайте 6, вы 7. взяли, берите 3,5. Ну давайте, хотя бы... 3,5. Давайте попробуем 5-й. И этот, 8-й. Ну и 20-й, раз мы там говорили. Я и хотел, говорю, на 1000, на 1500 силикон. Это все, это на этом 2-трехгодовой запас. Все? Да. Это у нас 10, 11, 11, да. 1100, 27 225. Проверим. 11 умножаем на 69. Кислота. Это молочная сеть. На 99. Ой, Это сейчас умножаем на 99 плюс 127. 1216. Так, 1000. Вот так, 2. Сейчас, дядя Ром, подождите, 1216. Да. Зай.
Тут прикол в том, что мы уже идем. Я уже купил, что мне надо. Сейчас, Спасибо большое. по 4 большие. Зай, у нас их не продают. Спасибо вам большое. Михалычу привет. Все, мы находились, я нашел Фанатик, купил лявру. Михалыч, тебе спасибо за совет большое. Выставка классная, но чтобы здесь что-то найти, надо побегать. Как бы. Спасибо организаторам, все здорово. С вами был Серега, канал Рыбалка Добро, всем пока-пока.